Ну как же так, скажи? И ты меня, подруга, начала здесь как дура, днями и ночами, живя глазами печальными. Судьбу не поменяешь, утверждает отчаянно. Лес пропал уже давно, чай перед вечерами, ужин дома вспоминая гондоны. Он говорил, что любит, что будет вечно рядом. Но я же говорил, что в все-таки верить не надо. Она сменила характер, слово жизни. Забила мне поклонников, забила мне машины. Иду из ресторанов, сменили бутерброды. Река ведь глубока, если рядом нету брода. Часы летели мимо, они все были рядом. А он все банчил, как же, как будто так. И надо квартира, коммуналка, соседи как скабалки. Скандалы вечерами заменяли ее ужин. Она это терпела, считая его мужем. Любила его он точно, это без вопросов. Но всю Вот не появилась. не оттуда. Очень скоро я буду. Дорогая, не смотри на меня, просто папиросов решает все вопросы. Папиросы, лаванду принесут мне очень скоро я буду. Дорогая, не смотри на меня, папиросов решает все вопросы. Они прожили рядом почти 4